Помни, кто ты. Помни, зачем ты здесь. Не заражайся тем, с чем боролась все эти годы. У тебя был свой личный кодекс, да вышел весь. Ты свободна, но вкус металлический у свободы. Смирно носить ошейник — не доброта. Доброта — не вонзать клыки, когда нет ошейника. Нежность на вес, как каменная плита, но она — твое лучшее украшение. Стойкость — не просто выбраться из болота. Стойкость — шутить, когда хочется удавиться. И не убить 101-го идиота, для которого ты — избалованная девица. Люди видят тебя и думают: повезло ей. Люди не в курсе, сколько ты заплатила. Как росло в тебе что-то отчаянное и злое, а потом взорвалось, как гора тротила. Люди не в курсе, что ты себя перешила. Что сражалась, хоть все считали, что это зря. Как курила по пачке, чтобы не было так паршиво. Людям по правде до фонаря. Но если подумаешь: да горену синим пламенем, проявляй благородство, когда человек мудила. Вспомни, что ты хотела себе не памятник. Ты хотела, чтобы совесть кошмарами не будила. Помни, кто ты, когда исчезнут все зеркала. Помни, кто ты, когда нарисуют себя с рогами. А если на фото тоже не удалось, сделай из фото журавлика оригами. Ты теперь по другую сторону баррикад. Докажи себе, что действительно стало чище. И есть лишь один повод вернуться в ад. Сжечь его нахер и рай построить на пепелище.